Всем привет, и вы уже поняли, судя по названию видео и вот этой маленькой подглядывающей головке, я вас обманул. У нас сегодня будет не один, аж целых два мексиканских телекастера. В чем смысл? Есть апгрейженный, топовый мексиканец Нэшвилл с 3 синглами. И есть вполне себе обычный, классический мекс, к которому мы привыкли. На что я сегодня хочу ответить? Во-первых, где те 20 тысяч, которые запрятаны здесь, в разнице в цене? Ну и второе, в принципе, по цене данный телекастер уже подходит к американцу. Так что лучше, взять топового мексиканца или же взять американца начального класса, то есть American Special? Посмотрим. Начнем мы с объективных и функциональных отличий между этими двумя телекастерами. И первое — это колки. Безумно классные и по ощущениям, по ходу, по детализации колки стоят и на этом мексиканце, и на том. Но если здесь это классический дизайн, то в случае Нэшвилля они того же размера, но они еще и локовые. И для многих это может быть плюсом. Следующее отличие, что мы здесь можем увидеть, это пятка грифа. На обычном мексе, более недорогом, бюджетном, здесь у нас квадратная пятка. Здесь же на Нэшвилле ее немного усовременили. Также она здесь удостоилась знатного клейма Fender. Тут же обычная крышечка. Сзади, в принципе, отличия закончились. Что касается грифа, он дарит абсолютно разные впечатления. И действительно делает эти два телекастера очень разными по ощущениям. Об этом чуть позже. А также разными по цвету. Вы видите разный лак. Здесь плюс у нас стоит 12 радиус. Следующее отличие — это регулировка. В данном случае она сверху. Здесь же сверху просто пятнышко. А регулировка у нас, там вот. Знаете, да? Мою любовь. Следующее отличие между двумя телекастерами — это, конечно, 3 сингла. В данном случае это не просто 3 сингла. То есть там мама молодец, но сосед был стратокастер. Нет, это не новинка, хотя многих, может быть, и удивит в комментарии. Данная идея нашла применение со времен давности, когда еще отдел звукоснимателей работал быстрее, чем цех на лесопилке. Помимо того, что здесь их 3, здесь это современные датчики Noiseless, которыми, собственно, Fender сейчас гордятся. А здесь же это обычные синглы, которые, да, фонят. Причем даже в средней позиции. Следующее, что надо отметить, это также еще и пикгард. Тут он трехслойный, здесь обычный. И последнее, наверное, это бридж. Здесь у нас есть гладкий, современный, отдельно настраивающийся бридж, который подарит вам самые незабываемые ощущения. А здесь у нас обычный портсигар. Раньше в этой модели торчали гвозди, но производитель отказался от данной модификации. Тем не менее, многие находят его удобным. И для своих фичей тоже прикольная тема. Итого, мы нашли 1 — это колки, 2 — регулировка грифа, 3 — это лакокрасочное покрытие, 4 — это немножечко все-таки другой гриф, 5 — это скошенная пятка, 6 — это другая фурнитура и бридж, 7 — это 3 сингла и 5-позиционный переключатель, 8 — это другие звукосниматели, 9 — это пикгард, ну и что-то еще, наверное, я забыл. В принципе, гнезда у них одинаково сделаны. То есть отличия есть. Это все функционал. Давайте перейдем к ощущениям. Когда ты берешь вот этого классического мексиканца с этим клевым, поистине клевым, желтым лакированным глянцевым грифом, у тебя создается впечатление, что ты берешь такого сытого толстого кота. Это очень приятное ощущение. Не говорите мне, что тактильные ощущения от инструмента — это не важно. Вообще ничего не важно, кроме звука. Вы все или блефуете, или у вас нет возможности выбирать. Никто бы из вас не захотел кота, которого неприятно трогать. При этом, в принципе, сами по себе внешний вид и тактильные ощущения — это все равно, что запах перед едой. Когда же я взял Нэшвилл, то я обалдел вдвое. Но обалдел я по-другому. Здесь у нас более дорогой лак. Этот гриф показался мне совершенным. Именно так. То есть он настолько
приятно сидит в руке, настолько приятный на ощупь этот лак, настолько красивый кусок дерева белый, что его так и хочется гладить и держать в руках. Но не играть. Не знаю, как так получается, но когда я заиграл, я понял, что мне, возможно, это привычка, скорее всего, было удобнее на стандартном телеке. Я не знаю, если в сравнениях это, наверное, как... Представьте, что вы пригласили домой Мисс Венесуэлу 2008, а на утро поняли, что с Катюхой было-то получше. Так и здесь то же самое. Он очень клевый, вообще не спорю. Даже, мне кажется, пятка грифа немножечко и самого всего грифа, посадка другая. Он реально клевый. Да, кстати, все, кто пишут в комментариях, тоже, кстати, на будущее, все, кто пишут в комментариях на форумах, каких-то отзывах, что мексиканцы плохо собираются, блин, я не знаю, вот, 2 мексиканца, я их щупал, они хороши. Ни один лад не звенит, высота минимальная, все отстроено, ни одного внешнего косяка я не нашел, ну, я не знаю, да даже порожки нормально отпилены, прямо. Да, это, кстати, синтетическая кость. То есть все классно. Все, кто пишет, что мексы не умеют делать, и мексы в Америке делают лучше, не знаю. Я вот их щупал, не знаю, щупали ли вы. Не согласен. Так, вернемся. Да, кстати, здесь не топорщится пикард ни на первом, ни на втором телекастере. Вот здесь конкретно по сборке у меня никаких претензий к Fender. Вообще никаких. На американцах бывали. Здесь никаких. Все довинчено, все винтики, все болтики. Никаких проблем с деревом. Рисунок довольно красивый. Цвет тоже очень удачно подобранный. Все как надо. Вернемся к ощущениям дальше. На обоих красивый Sunburst, смотрится немного, конечно, по-разному. Что можно отметить по поводу синглов? Это Noiseless. Они более современные, поэтому, естественно, немножко разный контингент людей. Однозначно то, что здесь 3 сингла и 5-позиционный переключатель, даст вам более гибкий функционал. Да, это более, наверное, будет интересный студийный инструмент для каких-то фичей, в какой-то, может быть, поп-музыке, аранжировки, да. Ну, можно все это применить однозначно. Но это не даст вам звука стратокастера. Возможно, что-то туда. Тем не менее, это разные инструменты. И да, на обоих синглы, но звучат они не так. То есть, это телекастер с 3 синглами. На самом деле, если рассматривать инструменты, конечно, можно найти больше отличий, чем в характеристиках. Они буквально, ну, даже, собственно... И обычный винтик со шляпкой здесь, да? То есть, и все это в какой-то степени важно, но не так важно, как это все играет в твоих руках. Поэтому давайте послушаем, а в конце я уже скажу свой вердикт, свое мнение и что в итоге я решил. Да, кстати, вот здесь вот на винтах сверху нету подтягивающихся болтов, а вот здесь вот есть под шлицевую отверточку. Можно еще и затянуть. Вот так вот.
Итак, итог. Обе гитары стоят 1000 плюс или же 1000 минус баксов. И в принципе своих денег стоят. Обе гитары идут в комплекте с фирменным, утепленным, очень даже теплым таким зимним чехлом. И полностью отстроены и готовы к применению. Что можно сказать по Нэшвиллю? В принципе, он мне очень сильно напомнил по ощущениям Telecaster American Elite, который стоит даже не вдвое, а намного больше. То есть порядка 180 на данный момент он, кажется, стоит. И здесь тот же самый бридж, те же самые более дорогие датчики, даже больше функционала, похожий звук. Здесь хороший лак, покрытие, локовые колки, как оттуда. И в целом он, конечно, очень технологичный, современный, но при этом это Telecaster. Тяжелый такой, хороший кусок дерева с хорошим гнездом. Технически он однозначно уделывает American Special. Также, ну если хочется более современный инструмент. Также я бы сказал, наверное, по качеству изготовления тоже. Потому что здесь у меня нет никаких вообще, не то что проблем, вообще не к чему придраться. Ну и радиус более современный, бенды не затухают, то есть и высота наименьшая, при этом звона нету. Поэтому да, у него определенно есть перечень характеристик, благодаря которым он побеждает. Перечень, не все. Кстати, то, что Made in Mexico написано сзади грифа, спереди только Fender. Что касается самого выбора, тем не менее, если бы я выбирал себе гитару чисто по картинке, чисто по характеристикам, то есть здесь у нас более современный бридж, более дорогие звукосниматели, их больше позиций, более крутая фурнитура, колки, лак на грифе, сточенная пятка и так далее, я бы, конечно, выбрал Нэшвилл. Вот как некурящий человек ставлю последнюю пачку сигарет, что я бы выбрал Нэшвилл. Но выбирать себе гитару по картинкам и по характеристикам, это все равно, что, наверное, выбирать себе жену ВКонтакте. Надо, конечно, прийти в магазин, знаете в какой, и пощупать. И так уж получилось, что вот по истечению этих 20 минут, наверное, я бы себе оставил классический телек. Да, более дешевый. Но лично мне он к душе сильнее как-то лег. Конечно, есть разные категории, у меня несколько гитар, поэтому если бы я просто захотел телек, я бы взял данный инструмент. Возможно, если бы мне нужен был инструмент для более современной, универсальной какой-то работы, конкретной работы, я бы выбрал Нэшвилл. Но в данном случае, по моим ощущениям, мне больше понравился этот. А какой понравился вам? Вы сможете написать мне в комментариях. Буквально каждый из вас. Кто же победил, в том числе кто победил по звуку, давайте так поделим. Кто победил по внешности и по звуку. Вот так вот. Посмотрим, я ли один такой. На сегодня все. Ссылки на инструменты находятся в описании. Там можно про них почитать, посмотреть точную цену, которая сейчас постоянно меняется. Ну и до новых видео. Всем спасибо, подписывайся. И, кстати, будет еще один обзор на Telecaster. Он сейчас где-нибудь здесь всплывет. А там как раз таки мы сравнивали дешевый американец и дорогущий американец. Вот можете тоже посмотреть. Все, всем пока.